Поэт Иосиф Бродский обожал Венецию. Это был его любимый город. Бродский писал так: «Если когда-нибудь мне удастся вырваться из моей империи, то я в первую очередь хотел бы попасть в Венецию, снять комнату на первом этаже какого-нибудь палаццо, чтобы в окна плескалась вода, сидеть на каменном полу, напишу пару элегий, буду пить, а когда закончатся деньги, на последние оставшиеся средства куплю браунинг и вышибу себе мозги, если не удастся умереть в Венеции от естественных причин». Он завещал, чтобы его похоронили именно в этом городе, и сейчас тело Бродского покоится на местном кладбище. А о Венеции поэт Иосиф Бродский написал следующее стихотворение. «Я пишу эти строки, сидя на белом стуле, зимой в одном пиджаке поддав, раздвигая скулы фразами на родном. Стынет кофе, плещет лагуна сотнями мелких бликов, тусклый зрачок казня за стремление запомнить пейзаж, способный обойтись без меня.